Transcrição e До вітати усіх глядачів телеканалу Київ. Це програма столиця у студії. Працює Ірина Главацька. Темою нашого першого сьогоднішнього ефіру. Податки. Як сьогодні працюється бізнесу із податковими службами, які нові податки платитимуть українці від 1 липня? Що таке податковий компроміс і кому він вигідний? Про все це і не тільки поговоримо. Із гостею студії до нас завітала Юлія Дроговоз, голова комісії українського союзу промисловців та підприємців з питань економічної. Політики, вітаю вас. Здравствуйте, глядачам. Нагадаю, що як завжди ми чекаємо і ваших запитань. Ставити їх можна за телефоном прямого ефіру, номер якого 223-09-71. 0971. Будь ласка, будьте активними, долучайтеся. Пані Юлія, скажіть, будь ласка, за вашими даними, чи змінилися за останні місяці стосунки бізнесу з податковими службами і в який бік? Сейчас сложно говорить о том, что вообще изменились взаимоотношения, потому что, во-первых, это длительный процесс. Конечно же, бизнес ожидал более таких реальных и быстрых изменений, но э, хочу сказать, что философия взаимоотношений э, она меняется, ну как бы очень незначительно, и пока бизнес особенно не ощущает, особенно на местах э, взаимоотношения остались теми же самыми. То есть иногда даже высказываются такие мнения, что э, вроде бы как бизнес еще больше ощущает давление на себя. Поэтому в этом плане еще очень многое, наверное, нужно сделать, но сложно говорить именно сейчас об этом, потому что фискальная служба создается, весь этот период служба была в подвижном состоянии, ждали реорганизации. Вот, та же тот же общественный совет, допустим, при Министерстве доходов и сборов, тоже находился в подвешенном состоянии, потому что создание службы предполагает как бы обновление состава полностью общественного совета. То есть, в принципе, когда уже будет полностью закончена реорганизация, mm -hmm. я надеюсь, что что-то изменится, но пока об изменениях еще говорить и рано. Юлія Сергіївна до нас уже приєднаються. Приєднуються глядачі, уже мають свої запитання. Ало вечір вам добрий? Добре, вечір. Була сама давав два питання. Ну, не зовсім податків, а єдину єдиного соціального внеску. Скажіть, будь ласка, чому наша держава так дискримінує приватних підприємців, інвалідів? Поясню, я інвалід другої групи. Мені сама держава сама не може створити робоче місце. Я, я його створив сам собі. Але якщо б я працював найманим робітником у юридичної особи, то юридична особа за, за мене платила б 8 відсотків, а я за себе повинен 20-40%. Ання, друге питання, скажіть, будь ласка, єдиний внесок не входить до, до сукупного доходу. Але тоді чому, якщо я підпри... приватний підприємець на споченій системі, я не маю права взяти субсидію тільки тому, що я приватний підприємець, mm -hmm. то чому така дискримінація? Створюють мені як інвалід робочі місця, і я не буду приватним підприємцем. Дякуємо вам, можу. дуже цікаві запитання. Дякуємо. Ну, начнем с того, что да, там э, при применении упрощенной системы есть еще некоторые моменты, которые нужно совершенствовать, и действительно этот вопрос ну, важный, к нему нужно э, возвращаться. Но по субсидиям я не готова вам говорить, потому что тема немного другая. Единственное по единому социальному взносу могу сказать, что э, э, сейчас рассматривается вопрос о его уменьшении. Действительно предполагается, вот Миндохода доходов озвучила, э, что готова снизить до 15 Это нагрузка, понятно, что это э, все равно выше, чем э, э, вот уже как бы сбор э, с инвалидов, но в любом случае я думаю, что как раз эта проблема может быть решена и к ней нужно вернуться. А самое главное, чего ждет, ждет весь бизнес, это снижение вообще общей нагрузки на фонд оплаты труда, и я думаю, что даже в этом плане уже будет легче и частным предпринимателям в том числе. вот mm -hmm. организация, про которую изгладывали и говорили про то, что бизнес чекает. Закінчення цієї реорганізації податкової служби чи має бізнес просто чекати? Чи має брати участь у цій реорганізації зі своїми пропозиціями, зі своїми, навіть якщо хочете, вимогами? Я думаю, что нам не важно, даже, допустим, действительно сейчас рассматривается вопрос обновления состава службы. И я знаю, что разрабатываются какие-то критерии приема людей на работу в службу фискальную. И здесь я считаю, что общественность должна обязательно участвовать. И, наверное, потому что нам потом и работать с этими должностными лицами. Вот. И я думаю, что мы единственное, что можем предложить, это дать рекомендации по критериям отбора, mm -hmm. давать, наверное, на какую-то информацию, если принимается на работу человек, который уже запинал себя где-то в чем-то. И, соответственно, общественность должна и бизнес должен следить за тем, чтобы в дальнейшем эти люди действительно соответствовали вот тем каким-то критериям, которые выставлялись изначально. Но, в принципе, у Миндоходе вы обещали реформировать податковую систему спильно и с бизнесом. Че, бывает такая співпраця? Сейчас, понимаете, создана несколько рабочих групп при Минэкономике, при Минфине. Сейчас разрабатываются инициативы, инициативы в, ну, уже в фискальной службе, скажем. И, в общем-то, фискальная служба сейчас пока разрабатывает какие-то инициативы сама, но по итогам каких-то встреч и обсуждений с бизнесом. И бизнес четко, например, о том же едином социальном взносе все время поднимался вопрос. Снижение не только единый социальный взнос и э, налог на доходы свидетельских лиц то есть, рассматрив, предлагается рассматривать их вместе. и э, Бизнес говорит о снижении общей нагрузки на фонд оплаты труда. Э, здесь э, как раз недавно уже Игорем Белоусом была озвучена э, такая информация о том, что министерство готово и рассматривает инициативу по снижению единого социального взноса до 15%. Конечно, это, мы этого ждем. Но нам важно еще и понимать, как будет реформироваться налог на доходы с физических лиц. То есть, в любом случае, бизнес и общественность будут подключаться к этому процессу, и в любом случае мы будем давать свою оценку этим инициативам, даже если они не разработаны сейчас без нас, скажем, но с учетом наших пожеланий. Я считаю, что этот процесс должен быть очень прозрачным, мы должны в этом участвовать, потому что нам потом с этим работать. Чи залучали и бизнес, чтобы была залучена, чи были залучены эксперты и от громадской и от бизнеса до разработки закона про податковый компромисс. Изначально вообще это была идея, предложена именно бизнесом, потому что когда была озвучена информация о борьбе с налоговыми ямами и когда, собственно, бизнес вызывали и, собственно, говорили и предлагали уже переходить уже на более легальные там честные как бы правила, то Бизнес понимал, что при сегодняшнем законодательстве переход, допустим, на честные правила сегодня не освобождает от ответственности за прошлые периоды. И, понятно, каждый посчитал свою налоговую нагрузку, сколько ему приходится, придется заплатить. И эти суммы иногда на некоторых, в некоторых сегментах, я не говорю о тех, которые были, ну, сами, mm -hmm. о самих ямах, а именно о бизнесе из реального сектора экономики, которые пользовались этими услугами. Так вот, некоторые сегменты и секторы деятельности, особенно это касается дистрибьюторов и оптовой торговли, у них в общем-то это суммы катастрофические. И они понимали, что они просто не могут заплатить такие суммы, им надо закрываться или что-то делать. И уже вопрос даже... Во-первых, вопрос это ответственность, а второй вопрос, как они могут заплатить за те все периоды. И поэтому возникла идея налогового компромисса. Хотя изначально говорили даже о налоговой амнистии, то есть о полном освобождения от уплаты налоговой освобождения от ответственности, но в конечном итоге правительство согласилось именно на компромисс. Все-таки придется освобождается от ответственности тот, кто уплатил определенную сумму. Ну вот мы сейчас детально поговорим, что такое податковый компромисс, але спершу выслухаем слушаемо запитание от глядача. Вечер вам добрый. Добрый вечер. Алло. А, алло, мы вас витаем Здравствуйте. Я бы хотела поднять несколько вопросов о том, как написан налоговый кодекс. Мне не нравится. Почему? Потому что когда начинаешь считать пункт такой-то, 138 это, обратите внимание на пункт 138.19 13, что там написано, пока читаешь текст, уже забыл, что сделано. Почему не написать налоговый кодекс таким образом? Есть хозяйственная операция. Операции эти все известны, значит, там оплата за интернет и это. Хозяйственная деятельность, налоговый кодекс, налог идет. Значит, какая-то операция налоговый кодекс идет. И проверяющие тогда не будут э, выдумывать, как бы трактовать этот налоговый кодекс и этот текст. Это первое. Второе. Значит, скажите, пожалуйста, почему нельзя установить заработную плату, как это в свое время сделала США? Вот не имеешь права платить человеку с высшим образованием меньше, чем три с половиной тысячи. Потому что для этого он учился, тратил деньги, поступал, шесть лет отдавал здоровье, а компенсация какая? На тебе, человечек, 1218, и все в порядке. Остальное конверт. Mm -hmm. Вот как смотреть на это? И тогда мы с вами будем единый, уменьшать единый этот внесок. -а. Почему? Потому что пенсия, которая была 132, увеличивается в 40-50 раз. Это, посчитайте, 132 на 40 и на 50 диапазон. И пенсия маленькая 39 умножить на 40 и это. Но она никак не 1800 и не 1200. Сутильная математка. А дякую вам. Дякую вам. Дуже. Э, ну, на самом деле, хочу сказать, что наш налоговый кодекс сегодняшний не, на, не такой плохой. Э, начнем с того, что действительно сейчас стоит вопрос о том, чтобы его улучшить предлагается ну, э, рассматриваться несколько вариантов от его, э, полного изменения и полно, полный, полного изменения вообще налоговой системы до э, каких-то таких техни, технических усовершенствований которые уже э, считаются необходимыми на основании уже практического применения норм э, кодекса э, доп, ну, как бы упростить на самом деле его нельзя ну, я имею в виду до такой степени, потому что всегда будут очень много вопросов. Во-первых, много сфер деятельности, много каких-то там различных операций, которые требуют ну, какого-то раскрытия, как нужно облагать там те или иные операции. То есть сама налоговая система, она ни в одной стране не является простой, она везде сложная очень. Поэтому ее можно упрощать, и об этом сейчас идет разговор, но упростить совсем до там двух строк, это не конечно же невозможно. Что касается вот минимально, это раньше называлась предлагалась минимально гарантированная там, заработная плата. Действительно такие дискуссии велись и рассматривались вопросы. Но раньше вот, по-моему, гибко предлагал там допустим 5000 для руководителя, там тоже что-то 3000 или там сколько для главного бухгалтера. Ну вот даже вот на таком уровне. Но почему это не не нашло тогда поддержку? Потому что э, есть разные разные отрасли и разные регионы. То есть то, что в Киеве считается, допустим, там, низкой заработной платой, в регионах это будет очень высокая заработная плата. Уровень жизни разный. Поэтому вот так уравнять это достаточно сложно. Там, что, что касается еще один -то уже такой нюанс, что минимальная заработная плата, которая сейчас установлена, она берется в основу для расчетов там, тем же фонда оплаты труда бюджетников. И повышение опять же той заработной платы минимальной, оно идет, влияет на вообще использование бюджета потом и на бюджетные статьи, поэтому здесь если для цели уплаты налогов предлагается, то тогда это нужно дифференцировать и подойти отдельно для каждого там региона, для э, каждой отрасли будут какие-то свои цифры об этом говорилось, но э, сейчас как бы эта тема не обсуждается, э, я думаю, что в конечном итоге э, необходимо искать другие стимулы для того, чтобы люди легализовали свою заработную плату и еще главное бороться с причинами, а не устанавливать какие-то такие дополнительные контрольные, скажем, применять какие-то контрольные меры, потому что в конечном итоге у нас все-таки считается очень высокая нагрузка на фонд оплаты труда, и именно из-за этого работодатели пытаются как-то ее минимизировать, снижая вот именно ЕСВ и налог на доходы физических лиц, вот и поэтому вынужден платить в конвертах. Поэтому мы должны сначала разработать такие, создать такой законодатель, законодательство, которое бы помогало бороться именно с причинами этого, они а уже бороться со следствием. Что за питание? Алло. Добрый день. Добрый вечер. Скажите, пожалуйста, а почему все-таки мы дискриминируем вот горожан? Перед если вот, например, вот житель, сельский житель, частный предприниматель, он платит 10% процентов единого налога до минимальной зарплаты. Если же это городской 20. Если же он сельский, но у него 20 киосков в городе, то почему он платит 10? Я городской, у меня один киоск, я плачу 20%. А где же справедливость, Таша? Ну, на, на самом деле, спасибо за вопрос, но на самом деле э, как раз система единая, подходы едины для всех. Единственное, почему идут там 10 или 20 процентов, в зависимости от того, э, к какой группе относятся э, ну, уже плательщики единого налога. Первая группа, она как бы отведена для самых маленьких предпринимателей, которые оказывают бытовые услуги. Там неважно, где эти услуги оказываются, в сельской местности или там в городе, идет речь в основном о бытовых услугах. Поэтому как бы данная сфера, она достаточно специфичная, и сюда попадают именно предприниматели, которые имеют отношение к этой сфере. Дальше уже все остальные плательщики, вот 20%, которые платят минимальные заработные платы, это в основном там, другие виды деятельности, там, торговля, совсем там, некоторые, ну, некоторые услуги. Это в основном услуги э, только населению, потому что остальные услуги попадают уже в третью группу. И э, там уже действительно имеют значение еще обороты. То есть не сельская или городская местность, а только обороты. Если обороты до миллиона, это вторая группа. Если обороты там, до трех миллионов, это третья группа. То есть абсолютно пытались дифференцировать по видам деятельности и по выручке. Там, по по количеству mm -hmm. э, наемных работников, то есть совсем другие критерии. Абсолютно это не означает, в какой местности вы находитесь, сельская или городская. А третья группа сколько платит? Э, там идет дальше, там уже идут плательщики НДС или не плательщики. В зависимости от этого идет, идут проценты от оборота, скажем, mm -hmm. там или 3, или 5%. Моему еще запитание, ведь для дачи ВАЛО. Вы лукавите немножко. В законе написано от 10 до 20% процентов на второй группе и нет еще такого, 10-20%. Просто Киев Совет берут 20, а в они берут 10. А почему так? И еще один вопросик. Скажите, пожалуйста, если я захотел со второй группы перейти на третью группу, так как э, я занимался продажей ваты марли, одна раньше была без НДС, она сейчас э, стала с НДС. А почему я этого сделать не могу? Налоговая ну, ну, вообще... против. Нет, ну, там э, на самом деле вы пишете заявление, и вы имеете полное право перейти на третью группу. Э, единственное, там есть четко прописана процедура, как это сделать, и э, здесь э, наоборот, как раз на третью группу. В основном все пытаются на второй сидеть, и никто не хочет на третью переходить. Поэтому здесь как раз на третью группу, по-моему, нет никаких проблем перейти. И в данном случае там нужно понимать вашу ситуацию конкретную, и нужно понимать, там, что вам говорит налоговая, насколько она право, правомерна, ли вот такие ее заявление на самом деле кодекс предусматривает такой механизм и такой переход вы просто подаете заявление но в определенное время то есть там нужно подать заяву до э, за 15 дней до конца квартала то есть может быть они в связи с тем что вы немного там раньше позже принесли там нужно понимать причину от, такого отказа вот что касается э, ставок то есть там установлены, ну, может быть, действительно устанавливается, э -э, ну, насколько я знаю, там, по-моему, все-таки это раньше были решения местных органов власти, сейчас идет или 10, или 20 процентов, э -э, поэтому э -э, мне кажется, что опять же там нужно смотреть э -э, вашу ситуацию. І кому встанові 10, кому 20, там треба розбиратися. 223 09 223.0971 залишилось у нас буквально 6 хвилин, тому, якщо маєте запитання, будь ласка, телефонуйте, а ми ж нарешті е, розповімо людям, що таке податковий компроміс. Uh, налоговий компроміс uh, это, uh... Процедура, собственно говоря, которая позволяет освободить бизнес от уголовной финансовой ответственности за заниженные суммы налоговых обязательств по налогу на прибыль и по НДС. За последние три года, ну, как бы период заканчивается этот трехлетний, 1 апреля 2014 года. Как вы заниженные суммы? В основном это связано с тем, что государство очень сильно поспособствовало и приложило руку к... Тому, что была создана целая такая структура, которая позволяла прогонять, ну, то есть целый теневой сектор экономики, по большому счету. То есть структуры, которые позволяли минимизировать налоги, которые позволяли обналичивать средства. И бизнес иногда, не потому что он так хотел, а иногда он стал, был заложником ситуации, и его заставляли участвовать вот в этих схемах. Только ради того, того, чтобы потом ну, собирать свою какую-то комиссию. Комиссия была доведена до 12-15%, очень высокая. И по сути на вот этих сделках вот эти структуры все зарабатывали очень хорошо. Если, то есть налоговые ямы, они были всегда на самом деле, и всегда бизнес ими пользовался. Но вот тех масштабов которые вот получились именно в последние годы такого еще раньше ну, как бы Украина не знала сейчас действительно за последние годы этот теневой сектор возрос до невероятных размеров и э, каким образом это было говорят что именно налоговые органы тот же Клименко там собирал большой бизнес и многих заставлял э, вступать вот в эти схемы и участвовать в них иначе там грозили открывать там уголовные дела или открывали или каким-то образом давили на бизнесменов и в общем-то бизнес Соглашался. Mm -hmm. Многие, не все, соглашались, конечно, но многие соглашались с этими условиями или их заставляли э, идти вот на такие меры. И э, или, например, другой пример был, когда э, опять же плательщик э, заключал контракт, э, ему э, говорили о том, что э, ты можешь заключить этот контракт только в том случае, если какие-то средства потом от mm -hmm. этого контракта ты будешь переводить там на вот эти налоговые ямы. И опять же бизнесмены думали, что лучше потерять контракт или все-таки воспользоваться вот таким вот предложением. И сшли тоже на подобные предложения, на подобные вещи. И сейчас, когда стал вопрос уплатить за весь тот период, уплаты этих налогов, означало бы, что этим предприятиям нужно закрыться, банкротиться, люди бы потеряли рабочие места. И на самом деле отрицательный, негативный эффект mm -hmm. от этого был бы гораздо, наверное, больше, чем если бы просто предоставить им возможность закрыть периоды и перейти вот в сегодняшний Моменту на добросовісну оплату налогів. Юлія Сергіївна тут поки що ставимо крапочку. У нас три хвилинки і запитання від глядача. Давайте вислухаємо і коротко будемо відповідати. Алло. Алло, добрий день добрий. У мене такий вопрос. У нас очень много здається э, недвижимості в, в Києві та да в Україні. Таким образом можна вийти і давати легально, легально платити налоги, тому що раніше це було очень сложно. Мы так, суть запитания мы срозумели, просто совсем мало часу у нас. Ну, сейчас, как бы, сейчас тоже можно, смотря сколько это недвижимости, можно либо на упрощенной системе находиться и уплачивать налоги, либо на общей. На общей, опять же, получается, что там ставка ПДФО очень большая и так далее. То есть, если действительно будут какие-то проводиться реформы по снижению вот, нагрузки этой, то, может быть, возможно, нагрузка в том числе, если за арендную плату будет, на, на платежи по арендной плате, тоже, может быть, будут снижены на эти доходы. А что касается, допустим, имущества, которое не было официально где не ну, как э, э, доходы, которые соответствовали приобретенному имуществу, mm -hmm. не были нигде показаны, то следующее за налоговым компромиссом мы ожидаем, что будет принято законодательство, разработано по амнистии именно на капиталы. То есть это затронет и недвижимость. Я поняла вопрос, наверное, больше относится вот к, к этой mm -hmm. части. Э, таким образом, образом любое лицо может быть может показать будет свою допустим недвижимость ну не неся за это опять же никакой ответственности или каких-то налоговых последствий и дальше там официально сдавать заключая договора собственно и сейчас это делается но только идет уплата либо там 15 17 процентов налога на доходы физических лиц либо э, некоторые там если это немного это недвижимости платят могут выплачивать единый налог юлия сергеевна ну сейчас у нас не мая а Про податковий компроміс, ми, власне кажучи, так і не поговорили з вами. Ну так тільки ввели ви нас в курс справи, що ж таке насправді податковий компроміс. Цей законопроект прийнятий поки у першому читанні. Давайте ми з вами одразу домовимося. Що коли він буде ухвалений в цілому, ми ще раз з вами зустрінемося і тоді вже поговоримо. Тому що і експерти кажуть, що та редакція, яка сьогодні є, вона не досконала, так. Тобто ну, вона вже змінилась. Після спірового чтіння вона вже ко второму чченню змінилась. І, ну, в общем, поэтому і... там многие замечания були чтіни і недостатки були справлені. Отож, ми поговоримо про нову вже редакцію. Я дякую вам на сьогодні. Нагадаю, що у нас в гостях була Юлія Дроговоз, голова комісії Українського Союзу промисловців та підприємців з питань економічної політики. Залишайтеся з нами. За кілька хвилин програма столиця повернеться.